Про перемирие. Ну, смотрите, вот великая новоселовка, да. Сейчас у них узловой такой село, с которого они хотят идти на Днепр. Они, до да, великой новоселовки на велосипедах, если ящик снарядов довезут, то это то хорошо. Они не могут прорваться, потому что мы им режем логистику. И вот представьте, мы на 30 дней дадим им перемирие. Они в эту новоселку свезут все, что, все, что угодно, стащат крупные войска. Они сейчас выдохли за зиму на этом марш-броске. От Савдеевки и прорыв. Они реально истощились. А 30-дневное перемирие им даст возможность накопить эти ресурсы и сделать новый марш-бросок уже до Днепра. Это нам надо, нет. Это путь в никуда. Вот и все. Главная цель перемирования для Дональда Жуйки – это добраться до рынка России. Он хочет поснимать санкции под любым предлогом, обвинить диктатора Зеленского, у которого 4% и т.д. и т.п. И зайти на рынок России и опять начать торговать. Все. Посмотрю, я интернет отключу, отключу. Польша и Белоруссия, ой, господи, Белоруссия, не дай бог. Польша и Балты, они подписаны на моего. Я знаю, у меня там подписчики есть при Балтике. Балтии, господи, извините. И они устанавливают, и вышли со всех конвенций антарских, кроме Сибиги. У нас Сибига, они выходят. Для Сибиги, для начальника генштаба, для командующего, для Зеленского, у них все хорошо. Все выходят с Атавской конвенции, кроме нас. Даже формально не хотят выйти. Они будут минировать полностью при кордоне с Белоруссию и с, господи, я извиняюсь, не Белоруссию, а с западным федеральным округом Российской Федерации. И, они будут полностью минировать границу. И молодцы. Я слышал речь Порошенко в Бильде, про войну, там, где он говорит, что лучше иметь оборонную доктрину, но я с ним полностью согласен. Там сейчас вот эти повылазили все, ну, кто под Зеленским плотно сосуд, ну, типа Иванова, Петрова, они дают оценку. Пойдите повоюйте, потом умничайте. И вообще, кто сидит на телеканале Исландии, вышите донаты Иванову, пусть что-то сделает с голосом. Невозможно его слушать. Целую неделю сипит и сипит. Не надо давать оценку по наступлению либо по обороне, если это ни дня не воевал. Двухметровый Бугаи знают, что надо наступать. Я его свой интервью не слушал. Но там, где он говорил про оборонную тактику, я с ним повністю согласен. З Порошенко. Я сьогодні него тоже буду критиковать. Переговори з Порошенко и Тимошенко українською опозицією вели. Сэн Трампа, его зять и Такер Карсон. Я же рассказывал про вот эти все поведения старой шляхты Польши. К чему она привело? Вот я закончил на том моменте, когда Польшу рванули просто на куски в лохмоте. Два восстания э, польской старой шляхты привели к катастрофе и исчезновению страны. Так это не восстание, это когда вот какой-то Порошенко приезжает к сыну Трампа и льет помои про диктатуру и про все остальное. Вместе с этой аферисткой. А она потом, она ж типа как за Украину, да, хотя она по папе армянка, по маме еврейка, да, григянка Все пропало, все пропало. Всю жизнь сучилась с Владимиром Владимировичем Путиным. А теперь она опять турбуется по Украине. Всю семью вывезла в Лондон, они там живут на деньги Газпромовские. И она думает про нас. Вчера видел ролик Влащенко Наташа, это которая всю жизнь работала на Российскую Федерацию. Она сейчас патриотка, типа. И она вчера брала у Рашкина на интервью, и Рашкин на нее наехал. Но она опять там, Байден мало помогал. Он же ей сказал, что вы договорите, что вам и Европа перестанет помогать. У вас есть чем сравнить. Вот Якименко постоянно льет понос на Байдена. Есть Байден, который помогал и сделал возможность нам существовать три года. Не было бы Байдена, не было бы уже Украины. И есть, кстати, неплохое интервью было у Рамины, Кулеба давал, довольно-таки умный чудак, здравомыслящий. И есть Трамп, сейчас все надеются, чтобы по контрактам Байдена он еще хоть что-то давал, у него своих контрактов никаких не будет. Он чем занимается, это ИПСО, рассказывает о том, что 2500 человек в окружении у украинских солдат, и он их хочет спасти, он врет каждый день. Он врал, что мы должны ему 350 миллиардов долларов. Хотя его все аналитики сказали, что там таких цифр нет. И мы надеемся, мы связываем что-то с этим подонком и негодяем. Байден же Зеленскому ну, насчет помогал. Он нам помогал по мере поступления нашего сопротивления. В 23 году он говорит: Володя, мобилизируй, копая копы. Он ему говорит, дед, иди броди. Зачем помогать оружием, если ты это все оружие передашь России? Когда мы начали сопротивляться, он то пацаны сопротивляются. И когда уходил Байден, он, к нам уже поехали эскадрильи, к нам пошли комплексы Патриот и все остальное. Это все при плохом Байдене. Этот ничего не собирается передавать. И Байден же заставил весь мир нам помогать. Первое, первая фраза Шольца была, что он нам даст сказки и медикаменты. Сейчас Шольц нам, э, вот этот мэр сказал, что под Украину выделяем серьезнейшие бабки. Он заставил Японию, Австралию, другие страны помогать. Это все Байден делал. Не надо смотреть только на помощь администрации США. Надо еще смотреть, что Макрон, который раньше звонил, э, алё, это алё, Олег, шеф э, Путину, Сейчас Макрон нам поставляет миражи. Это все Байден. Вот Байден создал механизм, который нам помогает выживать сегодня. И все, кто тошнят на этого Байдена, они просто кончены. Кончены это комплимент, потому что в Ютубе нельзя ругаться. А я уважаю территорию Ютуба и правила. А Ващенко, которая рассказывает, что мало помогали, она 27 лет работала на Россию, на телеканалом Медведчука. Даже за несколько дней до второй фазы орала «Берите руки от Мараева», Жени, Евгения Мараева. Вела передачи с вот этим, что от Днепра, вот этот негодяй пророссийский, Бужанский, эфир. Это все «Уберите руки от телеканала «Наш». Это все была Наталья Влащенко. И Дверина Рашкина рассказывает, а какой-то там мало помощи. Там говорят, что Майсюк может быть вместо Сырского. Это плохой выбор. Есть Дропаты, Дропатова надо назначать. У нас Майсюк был во втором бате, это был самый кровожадный бат. Там люди дохли пачками. Он, его называли мистер Мясник, мистер Фарш. И потом он принял 81-ю бригаду. В 81-ю бригаду вообще никто не хотел уйти. уже же знали, что там будут жить ровно три дня. Владимир Александрович должен подписаться на блоги нормальных людей. Какой майсю? За поддержку буду вдячный. <coughs> И я вдячный.